Святому Духу. Получаемый нами благодать крещения, приобщение к божественной жизни, не означает, что мы навсегда будем ограждены от вражеских воздействий, не будем иметь искушений и соблазнов, можем находиться в безопасности. Всякий, кто пошел за Христом, должен помнить, что он встретит на своем пути испытания, скорби и искушения. Если Господь в начале своего пути был искушаем, а в конце своего пути испытал муку и смерть, то и мы с вами, идя в Его вечное Царство, будем проходить по этим же самым ступеням. Радость и печаль, Дух Божий искушение, страдание и последнее вечное воскресение. Аминь. Буду сия Учистительному, присущней Троице, действу Господу, помолимся. Господи, помилуй. Уеже даровать сия им благодать и избавление, благословение Иорданову, силу и действием, и наидим Святаго Духа Господу, помолимся. Господи, помилуй. Боже, сокрушитесь о сатане под ногами нашими вскоре, и разоритесь всякому совету лукавому, движему наны, Господу помолимся. Якоды Господь Бог измет нас от всякого навета искушения, сопротивника, и достойны соделает обещанных благ, Господу помолимся. И не едино же слово довольно будет к пению чудес Твоих. Велись, Господи, и чудно дела Твоя, и не едино же слово довольно будет к пению чудес Твоих. Ты, Бо, хотением от несущих воеже быть и приведы всяческие, и Твоей державную содержишь тварь, и Твоим промыслом строишь и мир. Ты от четырех стихий, тварь сочинивый, четырьми временный круг лета венчал Иси, тебе трепещет умные вся силы, тебе поет солнце, тебе славит луна, тебе присутствуют звезды, тебе слушает свет, тебе трепещут бездны, тебе работают источницы, ты простерл Иси небо, яко кожу, ты утвердил Иси землю на водах, ты оградил Иси море песком, ты ко отдыханием воздух пролиял Иси. Ангельские силы тебе служат, архангельские лица тебе кланяются, многочитие херувими и шестикрылатие серафими, окрест стоящим, наитим святаго твоего духа, освети воду сию. Ты, убо человеколюбчице царю, приди и ныне, наитим святаго твоего духа, и освети воду сию. О, Иордане, крещаешь и тебе, Господи, Троическое поклонение, родителям угла свидетельствовавши тебя,
возлюбленного Тебя Сына именуя, и Дух, и Дева Любине, известно Ваше словесие утверждение, явлеся Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Поклонение родителям, глас свидетельствуешь о Тебе, возлюбленный Отец, Сына и Милый.